Это намного больше Фразы не просто от сердца Фразы не просто от сердца Окей, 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 Открой свои глаза, я принес тебе снег, спой я тебе право, первый век, снова был на корабле Хочешь, блядь, свой за Хочешь быть моим врагом, я не возьму тебя на бэк, я рад этих ярах обсуждают тех В голове давно не мог, в голове грецкий орех Ты клацаешь по кнопкам, выражая дисреспект Но при встрече тянешь руку, чуть ли не танцуешь Йоу, всем привет, с вами Арси Я пришел к вам с новостями Буквально недавно я завершил работу над своим сольным EP, наконец-таки. Работа над EP продолжалась в течение полугода, Немного много и немало, мало, но я доволен результатом. Будет 9-10 треков, я еще не решил точно. Сейчас идет работа над сведением, мастерингом и, и всем прочим. Прочувствовав настроение этого IP, вы сможете только лишь тогда, когда вы послушаете. Это достойная вещь, которая не пройдет мимо ваших ушей. Я постараюсь сделать, выпустить его достойно. Вряд ли он выйдет на физических носителях, но в интернете о нем будет много разговоров, я точно знаю. Нет, никаких бифов и прочего дерьма не будет. Будет грамотный взрослый рэп, который заставит вас, может быть, задуматься, может быть, может быть в чем-то увидеть себя, в каких-то треках, в каких-то песнях, в каких-то строчках. Спасибо Саше Джей Эппу за то, что сделал львиную долю этого IP, который, который видел мои идеи. Мы делали с ним совместно э, биты, и он очень подчеркнул э, своим профессионализмом все то, что я хотел передать вам. Я хочу с вами выпить, кого что есть сейчас в руках чай, пиво, кофе, неважно, за то, чтобы все было хорошо, и я надеюсь, что мой EP вам понравится, спасибо бестселлеру, с которым мы недавно в Киеве записали совместный трек, который войдет также бонусом в мой релиз, и это достаточно бомбовая вещь, наш EP с бестселлером выйдет, я думаю, ближе к зиме, может раньше, я не хочу ничего загадывать, но совсем скоро, я думаю, может быть меньше, чем за лето мы управимся когда сведем все, чтобы было все качественно, круто, достойно вашего внимания. Спасибо за все то, что вы пишете мне в интернете. Я, к сожалению, не могу всем отвечать, но я читаю. И меня очень радует то, что я все-таки интересен людям. Спасибо всем, спасибо всем, спасибо всем, спасибо всем, спасибо всем. Спасибо всем Может быть не прав я в чем-то Но не дыма без огня И строго не суди нас Бог, я прошу, прости меня И куда судьба закинет Этого не знаю я Храни все те, кто рядом И я прошу, прости меня